І в тому що в цьому часто зафіксування. Я вас вітаю, мене звати Лілія Кірстан. Я щаслива людина, щаслива душа, жінка-мама, але зараз буде з вами спілкуватись трансформаційний коуч і майстер-провідник практику свіховостояння. І у нас сьогодні зустріч з прекрасною людиною, дуже цікавою особистістю. А хто це? Ви дізнаєтеся першого питання? Заплачу. Лариса, скажи, будь ласка, що потрібно зробити для того, щоб бути готовою до процедури ботоксу? Бо тут у мене між вже вже пора. Лоб теж. Що потрібно зробити, щоб бути готовою? Нужна проявити бажання, угу. записатися. І угу. все, і прийти, довіритися. Этому Расскажи прекрасному моменту. Расскажи мне про себя. Почему ты такую Витвуид дала? Почему я дала такую Витвуид? Потому что я люблю то, что я делаю. Потому что мне доверяют. И я очень ценю это доверие. Наверное, так же, как перекликается в твоей работе. Без доверия ничего невозможно. Вот. И то же самое происходит у меня в кабинете. Це касается всіх процедур, які є, с которыми, на которые йдуть люди. Як ви зрозуміли, Лариса один з кращих косметологів Щецена. <реш> <реш> І колись я до неї потрапила на процедуру, це було дуже спонтанно, буквально серед ночі я написала, да. зразу отримала відповідь. <реш> <реш> І це було те, що я дуже хотіла. Я цьому щаслива, бо роль мого клієнта переросла в роль коуча для цього спеціаліста. Плавно. Лариса, чому саме я? Что там такое было кушать? кушетке, что я там такое говорила, что ты выбрала меня своим чувствуется сразу, знаешь, ты когда лежала у меня на кушетке в качестве пациента, правильно? Угу. Но ты говорила о себе, ты задавала вопросы тогда в тот момент. И я поняла, что именно ты тот человек, которому я смогу довериться и который поможет мне пойти во что-то большее и глобальное оно чувствуется сразу. Ты понимаешь, что человек твой, ты готов, готов открыть свою душу. Вот в тебе есть это качество, когда ну, ты своя сразу. Вот вот эти доли секунд, которые были между нами, ты сразу понимаешь, что все это твой человек, ты готов. Хотя у меня до этого, чтобы ты понимала, не было никаких мыслей о том, что мне нужно как-то развиваться, мне нужно что-то делать. Мне в тот момент было достаточно того, что я читала книги, смотрела какие-то ролики. То есть мне, угу. как мне казалось, в тот момент было достаточно для того, чтобы, ну, того развития, которое у меня есть, вот на тот момент. Но вот то соприкосновение между нами, которое было, оно дало мне толчок к тому, что я хочу большего. И ты именно тот человек, с которым я в это больше могу пойти смело. Твой развиток земной начался с чего сам? того, что какой-то такой момент в жизни был, что я задала себе вопрос, а кто я? Кто я? Мне очень захотелось узнать, кто я и мы пошли с тобой в это, и потом ты мне рассказала о том, что мы отыгрываем в жизни очень большое количество ролей, я никогда этого даже, ну, такой мысли даже у меня не было, да, я понимала там роль мамы, девочки, там еще чего-то, ну, какие-то базовые, но то, что это базовое, настолько обширное, даже в этом понятии, и в том, что можно отслеживать эти роли и классно ими играть в жизни, вот это вот все благодаря тому, что ты мне это открыла. И это дает, ну уже расширение, не говоря уже каких-то других моментов. Плюс ситуация моя, когда у меня э, были трудности с, э, ну скажем так, суставами, да. Опять же, это непринятие той роли, которая у меня была. И благодаря этому, ну можно сказать Знание этого дает исцеление, даже на физическом уровне настолько, как взаимосвязь душевного наших мыслей, нашего физического тела, как это все взаимосвязано, и можно э, какими-то моментами твоих мыслей, осознания чего-то, угу. можно излечить саму себя. Вот. И это тоже, я считаю, прям мега круто. Первым была практика психостояния. Да. да. Она да. тебя вразила дуже. Очень. Очень очень, потому что это тот момент, когда, ну, в большинстве случаев мы где-то себе врем, какие-то моменты мы не хотим признавать, завуалируем это всячески очень красиво, не, призная, не признавая этого. А вот на гвоздях я поняла, что соврать себе нереально. Либо ты говоришь себе правду, и боль отпускает, и ты в кайфе, либо ты продолжаешь себе врать, и чувствуешь эту боль. Да, вот это ну, шедеврально. Ты пригадала, какой як, был супротив, как ты мне писала, может мы перенесем? Да, да. А я такая, все яка Все причина? Да. А причины аж такой серьезной не была, и нема, но не можно была. и перенести. Да, да. да. очень, очень не, неудобно, да. И только потом, когда ты мне заговорила за супротов, я тебе писала как раз перенести, mm -hmm. ты мне говоришь, это супротов, это нормально. И я думаю, я блин, буду, а я на буду. самом деле это так и есть, и во мне вот этот азарт включился, что я сама себя не пускаю в это, да ну нет, я поеду, и тогда, помнишь, я тебе да. говорю, можно я опоздаю на полчаса, и блин, ну, я передумала, да, я нет, хочу. Так же все в жизни происходит, да. всегда, только ты когда понимаешь это, ты уже отслеживаешь и идешь в это, ну, в смысле, ну, мне это mm -hmm. надо, я не готова вестись на эти провокации. Да? У нас это есть доказ супротиву, зараз тут, да. у нас да. есть Эмма, яка... да. доказ нашему супротиву, у нас классно, тут да. есть персона, яка нам помогает сделать да. интервью, классно. Да. Так что, если вы же, голос, все Дальше, голос девчонки, вы понимаете, что тут мы... С метод. нами помощники. Да, открыто. Далі, після безстояння, ти захотіла різко зразу записатись на да, контракт. І я швиденько що... е... організували все, да. швиденько проплатила да. і да. зразу записалась. Да. Перші сесії. Як у тебе було взагалі супротивом? Перші сесії. Да, ну, так Которія я думаю, що я не по времени. Я же такой ответственный человек, я не могу опоздать, все не получается, мне нужно еще собраться. И я тебе выхожу, говорю, что у меня не получается, ты говоришь, это нормально, Лара, тебе же ничего не мешает, пусть идет, как идет, это угу. все в порядке. И я такая, блин, а точно, а точно, то есть опять же... не приезжаешь вовремя. Да, и все получается, как так и надо, когда ты уже готов, ты решил в это идти, все, уже нет вариантов, ты в это идешь. И тогда так, хоп, І все складається mm -hmm. як треба. Який в тебе по рахунку зараз контракт? Третій. Ви щоб розуміли, це чотири місяці, один контракт. Да. Ми завершуємо один контракт і я за одним запитом, потім створюємо новий запит, йдемо в слідуючий контракт і так уже втретє. Як да. це тільки третій. Тому що а, ти оглядаєш на згад, розумієш. Сколько ты всего сделал за это mm -hmm. время, и ты понимаешь, что хочется еще больше и больше, лучше и лучше, хочется узнать себя, хочется познать этот мир, хочется понять, что тобой руководит в каждой ситуации. Потому что когда ты понимаешь, легче становится жить сразу автоматически, ты уже понимаешь, вот та ситуация, которая казалась бы тебе непонятной. Ранее, угу. сейчас ты понимаешь все, вплоть до того, что руководить людьми в тех или иных ситуациях, чем они мотивированы, что двигает их поступать так или иначе, какие страхи руководят. Ну, это кайф вообще в глобальном смысле этого вопроса. Поэтому я в этом, я очень благодарна, что ты тогда пришла, и мы в это пошли, и мы в это идем, и мы наслаждаемся, и я в том числе. Ты зараз рассказала про первый контракт, про запрос в первом контракте Зрозуміти да. Себя». Да. да. Ты получила результат? Да. То, что ты хотела да. в первом контракте? Да. да. И я захотела больше. Во втором мы пошли, потому что я хотела в бизнесе Финансовый. такого же да, понимания и такого же ну, успеха, как в первом контракте. Я увидела это на себе, я познала себя, я знаю, что я хочу, как я хочу. И... Это прозрачно. То, что я хотела прозрачности понять, кто я, что я, что меня мотивирует, что мне не дает делать то, что мне хочется. Во втором то же самое я хотела в бизнесе, потому что когда мы были в первом контракте был вопрос расширения, я в него не пошла, я вот мы с Катей как раз обсуждали это. все. Да, потому что, ну я говорила, зачем мне это надо, угу. и во втором я поняла, что мне это надо. Что то, что мне не надо, мне говорят мои страхи и какие-то убеждения, которые не мои, а на самом деле я этого хочу. Вот. И второй как раз помогал мне в бизнесе, в расширении, и мы пошли в то, что... Да, наша дорога пересеклась да. с твоим переходом <къем> с салона в салон, а потом еще да. один салон. Да, да. Расскажи да. в двух словах, это результат нашего... Другого контракта. Да, это результат нашего второго контракта. Мы работали над тем, чтобы пойти в расширение, и в итоге родился эндорфин благодаря этому, и сейчас дарит счастье. Но был промежуточный салон твой маленький ты салон я была самом да. поначалку, потом промежуточный, э, Помнишь? уже не помню. Был, я была векном. по всему счетину. <laughs> а, да. Промежуточный тоже был. Ну, а мне потім... казался он классным, все. И поня... я потом поняла, что мне мало в нем места стало, потому что когда э, ты растешь душевно, <laughs> все, морально, то салон перерастает. Да, то тебе уже мало пространства на физике. Да, Мы так перерастаем и наши места работы и людей и, людей, и ситуации да, и, ситуация, и, и свои реакции да и свои реакции расскажи про почуття. ты помнишь ой ты это на интересно блокирую у меня да потому что у меня в моем понимании жить в кайфе, в позитиве это жить только в позитивных эмоциях помнишь я тебе говорила Розрачки. что у меня было зато вот это вот это классно любая ситуация но что, перед этим зато у меня абсолютно была пустота. А угу. это значит, я блокировала негативные эмоции, которые, я, в принципе, не воспринимала ни, ни мой мозг, ничто не воспринимало во мне, я не понимала. И когда мы с тобой окунулись в этот мир изобилия эмоционального, и я поняла, насколько крутые эти, казалось бы, негативные эмоции, которые в моем понимании и представлении были. А сейчас из этих эмоций это все энергия это все движение, и это все наполнено жизнью, ее яркость и красота. Боже, да, это вообще. Что ты зараз Я. Я сейчас чувствую, Боже, мы это все сделали, понимаешь, все вместе. Потому что зачастую, действительно, ты правильно говоришь, мы обесцениваем все, что мы делаем. Так легко обесценить себя. А оказывается, вот сейчас анализируя, сколько всего было проделано, пережито. Кайф Вы вообще чистейший. А самое интересное, что на початку я забула, я всю переписку удалила нечайно, да, я забула да, точку О, Лілія. Подивись, да, да, все да. само а, собою, все потоць, все, все, так, так, да, собою все в потоці Так, не поділась. Да. І це все, ну, мені так прямо зараз, знаєш, переізбиток чувств. Клас. Це дуже круто. Якщо в загальному твою точку А, от так, один, два, три, як би ти це сказала? Я би сказала, що це обесценювання себе, це скромність, яка... Которая... обесценивает это неверие в себя это соглашение на меньшее mm -hmm. это ну, тоже вот даже с эмоциями с негативными это получается я не позволяла себе их прожить это что же ты себе не позволяешь многого и если ты не позволяешь себе в эмоциям то и в большинстве даже в хорошем у тебя уже идет дефицит потому что ты не, при, не в принятии находишься как Хотя мне казалось, что я нахожусь в полнейшем принятии, но нет. Вот. и я понимаю, что вот как раз вот это и было точкой А. И та свобода, которую я ощущаю себя, мы с тобой узнали про мои ценности вообще. У -у -у -у. Ты помнишь, как безопасность я тулила куда-нибудь? А я понимаю, ну куда? Ну безопасность. Это а! <свобода. свобода. Вот это вот. Это самое основное, самое ценное, что я приобрела в этом, это свобода, позволение себе всего и открытие этому миру, бесконечное, многогранное. Что тебя, что тебя поддерживало в процессе нашей работы? наибольше? Что поддерживало? Что поддерживало? Это все поддерживало. Все, когда ты открыт мир, у тебя он всячески поддерживает. То, что я всегда могу тебе написать, mm -hmm. то, что я могу опереться на тот материал, который ты мне высылаешь, это тоже проанализировать, прожить это между сессиями. Вот эти сверочные сессии, это очень классно, очень классная вот именно программа, продумана тобой, что действительно ты анализируешь, проводишь анализ того, что ты проделал, и ты чувствуешь, вот знаешь, вот ту опору, которая у тебя есть. Ну и плюс те моменты, которые с теми же родителями, принятие и всего остального, выстраивание взаимоотношений правильных. И вот это меня поддерживало. И желание, желание, конечно же. Что с моей стороны, как с стороны эксперта, ты отремогала такая, что тебя могло надыхать? отрымывала, что надыхала, да все, ну все, вот это правильная твоя система, то та человечность, которая в тебе есть, э, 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 родственность душ, знаешь, и я понимаю, когда ты говоришь человеку, ты четко, ты чувствуешь, что он тебя понимает, что вы на одной волне, вот это вот ну, круто на самом деле. Если же взять и узагальнено, какая твоя точка Б? В результате на сегодняшний уже день. Я общей фразы скажу, это максимальная смелость в поступках и в мечтах. Угу. Это позволение всех, всех благ этого мира. И бескромность. Угу. Масштаб присутствует, и картинка четко выстроена. И даже есть те моменты, которые кажется мне сейчас тоже нереальными, как оказался, в принципе, салон, который, как мне казалось, мне не нужен. И вот сейчас есть этот масштаб в моей голове, в моих планах, и я четко знаю, что это будет. Расскажи про масштаб, про салон. Начнем с того, что благодаря коучингу как раз и возник, и родился салон «Эндорфин». Потому что, честно признав себе, что я хочу я мечтаю, чтобы было место, куда приходит каждая девушка за тем состоянием счастья, удовольствия, уверенности в себе, именно благодаря коучингу. Я признала себе честно, что это и есть моей мечтой. И эта мечта сбылась. Потому что каждая, заходя в атмосферу красоты, эстетики, получая там то, что она хочет, избавляясь от комплексов, а, приобретая что-то лучшее в себе, улучшая себя. Вот это вот это то кайфовое, что хотела сделать, и оно сделалось. Дуже радию. так радию. Не знаешь, пор не верится, что это произошло. дети еще такие плавный плавный переход до всего великого. Говорю тогда я просто ну я не признавала себе в то, что это действительно хочется, ну и не веря в себя, конечно же. А когда ты начинаешь верить в себя, то ты, получается, честно себе признаешься в своих желаниях и, соответственно, даешь им дорогу к тому, чтобы они осуществились. Для чего косметологу, профессионалу взагалі развивать свои мысли? Какие перспективы ему это открывает? Самое основное это то, что каждый человек приходит не просто там за губами или убрать морщины ботоксом, mm -hmm. а приходит за тем состоянием, вот о котором я говорила: уверенности в себе, удовольствия, счастья, эйфории. И вот вот это вот, работая с мышлением, я узнаю себя, я становлюсь лучше, я становлюсь счастливее, а соответственно счастливый человек может делиться счастьем. И только сделав себя счастливым, я четко могу сказать, что я могу подарить это счастье окружающим людям, а соответственно своим клиентам. Потому что они приходят и заряжаются вот этой классной энергией. Сколько вот говорят, да, Лара, к тебе пришла, ну такое красивое себя чувство. Это же про это, про состояние. Люди ходят не уколы колоть, а получить да. вот этот кайф и наслаждение. Петвер. И вот да. Вот это Но, Я же прихожу. Да. да. <laughs> Косметология это об этом. Так, так. Какие твои открылись возможности завдяки коучингу в плане самой деятельности? Какие клиенты начали до тебя приходить? Классные. Я с уверенностью могу сказать, что у меня самые крутые, хотелось бы самые крутые клиенты, потому что это Невероятные люди. Вот невероятные, не побоюсь этого слова, самые крутые люди приходят mm -hmm. ко мне. И это правда. Я помню, mm -hmm. что ты сказала, mm -hmm. я помню, что ты сказала, что приходят больше вдячнейшие клиенты, да, да, проможни, да, и способные платить, и желающие платить. А это очень классно, когда... Если женщина начинает на себе экономить, это самое ужасное, да. что вообще можно сделать. Если она начинает экономить сама на себе, то, соответственно, окружающий мир тоже сразу же зеркалит и точно так же э, экономит на ней. Поэтому я заметила, что девушки с удовольствием идут и вкладывают в себя деньги. И, соответственно, это классно. Это же не про гроши. Это вообще не про деньги. Хорошо. Это про позволение себе лучшего самого лучшего. Что ты им транслируешь, что они это відчули? Что им можно все. Что они а, способны получать лучшее. От Нариса, вот тебе можно все. Да. Да. Но все начинается с вас. Да, действительно, люди – это наше отражение. И я смотрю, вот то, как мы говорили, помнишь, я тебе говорю, у меня такие клиенты, они такие крутые, они такие крутые. Ты говоришь, Лара, потому что это ты такая, они тебя зеркалят. И это действительно так. Это кайф. Понимание всего, что происходит в твоей жизни. И все это благодаря тому, что работа над собой, понимание этого мира, желание помочь людям желание сделать этот мир еще красивее и прекраснее и счастливее. Что было на в нашей работе? На это то, что действительно какой-то период времени я действительно у меня был недуг, который, скажем так, делал мою работу сложнее. У меня болели руки, отнимали руки, я не могла работать и работала сквозь боль, потому что я это люблю. И благодаря вот тому, что мы выявили, что это, и на физике произошло чудо, ну, как будто бы мне это показалось, а это длилось ровно два месяца. И это чудеса вот это четкое подтверждение того, что это работает. Вот роль. Прям, Ты да. просто приняла роль в да. одну свою сторону, да. какую да. не принимала. Какую-то которую не принимала, да. Приняла. Получается, стало тісно. Да. да. Это класс. А сколько вот так действительно людей живут и не понимают, почему так происходит, а мы сами это все делаем. Ты вот знаешь, для этого и нужен коучинг, потому что все заболевания починаються з головы. Все, что ты розказує, это неможливо зробити без готовності зробити. Это смелость, ты да. же да. ну, ну, понимаешь ну даже вот эти вот первые гвозди как, я, ну, сопротивлялась. как как я сопротивлялась как все в тебе сопротивляется потому что мозг привык ему так лучше он привык Понятно. так жить все не надо никуда вообще нам ничего не надо у нас все прекрасно а на самом деле есть куча аспектов которые не устраивают жизнь и только мы можем это все расчистить и пойти в светлое будущее. Це знаєш, як кажуть, трудолюбивість твоя, бажання, готовність. Все, що ти для себе створювала, на це треба була і сила, і сміливість, і енергія. Ліля, і Свої ну, професіоналізм, извини, тоже не, не убирайся щитов, тому що дійсно от в тебе чувствується. Ты транслируешь этот профессионализм, ты помогаешь идти в это с легкостью. Не надо много усилий прикладывать для того, чтобы в это пойти. То есть у тебя так все сделано круто, очень профессионально, что в это легко идти. Не надо себе за шкирку брать. Понимаешь? Угу. Благодаря тебе, спасибо. Выходит так, что я бачу в клиентской... <свят> І і ти всю сміливість пошле. Повіділа, бачу, у нас залишається тільки тобі довірятися і йти в це майбутнє. Пойдеш прекрасно. Боже, каже, нема що додати, розумієш, зібралися дві так. таких, які на все готові так. і в повній довірі. Аж покрасніла. Я тобі так. дуже дякую. Дякую тобі за довіру. Спасибо. Я Спасибо. знаю, що у нас попереду ще багато всього. Так. Я радію, що ти мій експерт, я твій експерт. І у тебе якась близькість, вона вже Близько. Я душ. вже починаю плакати, близькість душ. Ем, ми зараз можемо сказати про подарунок. Так. Я уділий да. Я... час участь. Звісно. Сьогодні неймовірний день. Я сьогодні говорила, що життя прекрасне не просто так. До мене приїжджала клієнтка стати на цвяхі, їхала 6 годин, щоб пройти практику свіхостояння онлайн. Але вона займається свічками, вона виготовляє свічки, на цьому заробляє дуже гарнесенькі гроші. І це також результат практики зі мною і довготривалому контракту зі мною. І вона мені, по своєму бажанню, провела майстер-клас виготовлення свічки ароматизованої, дуже смачної, такої, що хочеться з'їсти. І я перед нашою зустріччю делала сама і... закінчила робити свічку. І в моменті вона перед нашою зустрічю пішла на потяг, да. і в моменті подумала, наскільки наш всесвіт це великий організм. Да. Клієнти, коучи, да. неважливо, ми всі да. якось разом. Да. І я вирішила цю свічку, подарувати тобі за те, що mm -hmm. ти погодилася mm -hmm. піти на цей подкаст, і я її тобі зразу. Попереджаю, вона ще не встигла застигнути. Боже мой, яка красота! Це моя перша в житті свічка. нереально. можеш собі уявити, і я тобі дуже дякую. Все не просто так. <с <с Клас. Мабуть, так треба. Все, щоб воно було в цьому Боже самому мій. моменті, Майдиві. бо я її робила буквально за півгодини до того, як Спасибо. я мала сюди прийти. Підставляю. Я Класс, тебе дякую Боже, за веру мой. и за присутствие. Я так счастлива, что мы это делаем, правда? Мне Скажи. было так страшно, потому что это что-то новое, что-то неизвестное, и в то же время так хотелось в это пойти, потому что люди должны знать о том, что есть все инструменты для их счастья, и что они сами не позволяют себе это счастье чувствовать. Ця людина Спасибо. проводить мастер-класи. Кому цікаво, хто хоче, да. до мене пишіть, Хочу я шарби, дам посилання. Да. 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 Звати пані Наталя в Тіктокі, ви її можете так і знайти. Клас. Да, понятно, как она пахнет, все просто. Тем я пошла уже эти можешь Лили, ну ты же понимаешь, что я испалить не смогу. В смысле? Мне жалко будет. Все, она ты она сегодня... такая красивая. Ты сегодня приходишь, запаливаешь и мне просто фото. Лиля. Ну все. Ну для фото запалю, А так, ну реально такую красоту жалко полить. Представляешь? Класс. Смотри, это Синдром відложенної життя. Mm -hmm. Так що це твоя програма. Так що прийдіть одразу дві свічки. Все, коуч включився. Ну, серйозно, дійсно. Для своїх любимого тепер буду найкраще світло. Звісно, запалихай, Соня покайфує. кайфує да. і Да. Разом за вечерію. Да. Да. Я пропоную вам додивитися цей подкаст до кінця, бо в самому кінці для вас буде розіграш подарунок. Від мене буде практика цілостояння. а я вам подарю губки. Так что будьте активными, воно того варте.